Поэзия вне абонемента. Я сам себе боюсь признаться, что я живу в такой стране, где четверть века центрит нацин, а я эмиров в стране, где вкус так жалок и измельчен, что даже это не пример не знают, как двусложие Мельшин скомпрометирован Бадлер, где блеск и звон карьеры рубль, а паспорт разума диплом, где декадентом нас врубили за то, что гений не блонд. Я волк, а критика облава, но я крылат из-за атлант. Настанет день, польется лава, моя двумысленная слава, недвумысленный талант.